расщеплен на атомы. Чего? Что это такое? Первое знакомство. Так, иди нахер. Вот, здорово. Я тебя заберу машину. Спасибо. Так, красный нет. Извиняюсь чуть-чуть. Наехал. Ой, извиняюсь. О! О! В дом давай. А кто-то живой остался? Любишь, Пеппа? Я люблю эту. Она... Так, ладно. Угу. Так. Да хватит мне бежать. Глушись. Чё тупишь-то? Покину сервер. Так, не важно, что там. Ай. Шо горит? Нет, помогите! Все. Сейчас будет подарок. Богатая палитра вкусов для веселого застолья. Так как ты не сдох?
Все, пошел. Так, тут что-то было? О, машинка. Плохая машинка, не могу с ней сесть. Ой. А вот это могу. Фраер, слышишь? Не боись, не трогай! Фраер, слышишь? Мужики, не стреляй! А ну-ка помацаем, кто у нас тут? В окно. Фраер, слышишь? Фраер, слышишь? Фраер, слышишь? Фраер, слышишь? Фраер, слышишь? Там хорошо никого нет. Не стреляй! У меня пушки! Фраер, слышишь? Главное самому не взрываться. Ну и... Ну, ладно. Это было мое первое знакомство с этой игрой. Всем пока.